Всем привет! Уже со вчера начала посадкой некоторых, в общем-то, растений сажать. Вчера посадила петунию уже. Сейчас немножко камера зарядится, и я вам покажу. Сейчас я уже, в общем-то, посадила. Сейчас покажу, что. Так, здесь у меня крокусы. Здесь у меня крокусы, нарциссы. И еще одни цветы. Ну, не знаю, вот последние я брала по акции. В общем, там они были рублей по 80. И потом мы их оценили. И я взяла чуть дешевле их. Не знаю, зайдут они или нет. Сейчас скажу, как называется. Так, крокусы микс. Анемона декаин. И нарцисско айл. В общем-то, посмотрим, как они тоже будут сходить. Так, всем привет, друзья! Начались у нас посадочные работы. Сегодня у нас 3 февраля. Начала сажать петунью, алисиум. Так, петунью, алисиум. 3 вида петунии, 3 вида алисиума и костер посадила. В общем-то, вот так вот. Что буду еще сажать, буду, естественно, рассказывать. Так, а здесь у меня готовый грунт, вот такой биогрунт, уже обеззараженный, но я все равно проливаю марганцовкой сюда. Сажаю я сюда, значит, 3 вида баклажанов. Лиловый, Рома от партнера. Это, кстати, оставлю ссылку на видео. И последний, как я сейчас только посажу, это бегемот. Я покажу картинку какая, потому что у меня на ней семена разложены. Так, и вот такой еще баклажан бегемот. Так, теперь все я обработала марганцовкой. В общем-то, вот так в пакетик. У меня образовался пакетик, который еще нормальный. И все это дело я сейчас поставлю на батарею. Он даст парниковый эффект, чтобы все хорошо зашло. Так, вот по такой я схеме высадила баклажаны. Это уже второй лоточек. И у меня чуть-чуть остался. Я посажу баклажан вместе с помидорами. Вот у меня ранее хочу помидоры, они такие самоопыляющие. Так, посадила еще перчик. Сейчас покажу какой. Вот такой перец черный будет. Мычки поставила, где что растет. Сейчас полью и пленкой замотаю и поставлю опять на батарею. Посадила темп от партнера, золотой лапоть и сибирский бонус. Досадила самое обычное калифорнийское чудо. Это уже старые семена, я имею в виду такие. И старые семена, я имею в виду. Сейчас буду смотреть у себя, может быть, я какие-то семена откладывала еще вызревшие, свои именно. Если у меня есть перчик, то я буду еще сажать. В общем-то, сегодня решила полностью отсадить перец. И вот чуть-чуть у меня осталось там с баклажанами. Я села помидоры, их тоже сейчас досажу. Так, нашла, в общем, целую коробку своих семян перца. Не помню вообще какой, просто написано перец. Сейчас прочтем. Так, вот, коробочками перец болгарский. Все, больше ничего не написано. Какой перец, что, в общем-то, ничего. В общем-то, сейчас хочу просто посадить его так, просто россыпью, а потом лучше рассажу. В общем, что там взойдет, что не взойдет, в общем-то. И нашла точно такие же помидоры. Это мои собственные семена, которые я пробовала посушить, и будет или нет. Я также подпишу, что это мои семена, в общем-то. Сейчас с помидорками их просто перемешаю. Потом я все равно помидор буду рассаживать. И перец. Мне сейчас просто на улице уже темно. И мы, в общем-то... у нас все контейнеры для рассады находятся в старом доме. Так, посадила еще Клио и ранняя птаха. Так, хотела перец и помидоры перемешать. Все-таки не стала я мешать. Тут помидорки просто добавила. Тут желтый у меня. Не помню. Сейчас покажу. Постараюсь показать.
Так, вот такие сливы желтые, а это банан оранжевый. Они приблизительно одинаковые по цвету будут. Я их вместе посадила. В общем, просто перемешала и все. Так, а сюда полностью, в общем, просто покрошила и посадила свой перчик. Естественно, я его постараюсь высадить отдельно. И, в общем-то, высадить отдельно и постараюсь, в общем, чтобы его вообще отдельно сажать. Как он мне пойдет, зацветет он, нет. И, естественно, этот перец, если он мне сам пойдет, я самый спелый буду оставлять и буду свои уже семена сажать. Так, ну на этом... нет, это не все. Так, сейчас вам покажу, как я это все установила, как что там у меня стоит. В общем-то, вот это все сейчас вам покажу. Так, вот таким образом на батарее, в общем-то, я установила всю рассаду. Сейчас покажу, который я перед этим сажала. Так, здесь у меня, в общем-то, красный перец острый посажен. Петунья. Так, здесь ассоль, это красная. Так, здесь у меня сиреневая. Так, и тут еще костер, в общем, посажен. И еще одна петунья, в общем-то. Так вот, они вот как раз дают мне, из-за того, что там тепло, дают парниковый эффект. Вот я буду ждать 10 дней и уже после смотреть, как что будет сходу. В общем-то, мои посадки на сегодня закончены. Всем пока-пока. Ждите новых, в общем, посадок. Теперь следующим мы будем сажать с вами помидорчики. Чуть попозже, наверное, в середине где-то февраля. А может в конце даже, не знаю пока. Буду смотреть по погоде, в общем-то, по лунному календарю посмотрю, когда что там сажать, в общем-то. Потому что я завтра на работу, естественно, я завтра не смогу посадить, завтра как раз 5 число. А теперь всем пока-пока.